Друзья, всем привет! Сегодня покажу вам парочку своих вечерних выходов на реку Нерская с поплавочными снастями. Давно я не ловил именно на Нерской на поплавок. Пришел за мешавры прикормку. Пришлось немножко почистить место, все заросло кустами. Прикормку немножко переувлажнил, чтобы не сильно пылило. Здесь очень много мелкой плотвы, не хотелось, чтобы собиралась мелочь. Прикормку использовал какую-то покупную, база какая-то, фирму уже не помню. И добавлял живого опарыша, червя рубленого. Вот первая поклевка, мелкая плотвичка. Ловил на болтушку, ну, на червя и на опарыша, собственно. Причем на червя и опарыша не было ни одной поклевки. Вот на болтушку были поклевки, вот плотвичка. Поклевки очень редкие. Ну вот, практически начало темнеть. Была еще одна поклевочка. Неплохая густера попалась. Много было холостых поклевок, подергиваний, дать мелкая плотва. Ну, вот такая густерка. Ну вот уже стемнело, больше поклевок не было. Я отпустил то, что поймал, и ушел домой. Ну вот уже, собственно, следующий вечер, следующего дня. Прикормку использовал точно такой же, как и первый день. Единственное, что сделал ее нормальной, чтобы она рассыпалась, чтобы пылила в воде, чтобы можно было хотя бы мелочь какую-нибудь подергать, было веселей. Ну и ловил, как и первый же вечер, на болтушку, червя и опарыш. Второй вечер было немножко поинтересней. Были за прикормки, не знаю, но было больше поклевок. Правда, практически все были на болтушку. Но попадалась в основном мелкая плотвичка. Ну, вот еще одна. На второй день было немножко удобнее ловить, был меньше ветер, поставил более тонкую снасть и удавалось вытаскивать мелкую плотву не так, как в первый вечер, холостые поклевки. Но все равно много поймать не удалось. Сейчас все покажу.
Здесь я на одной удочке снял опарыша, поставил червя. На опарыша вообще не было поклевок, как и первый вечер, в принципе. Но в этот вечер больше рыбка гуляла, видно было больше всплесков. Ну и видно было, очень заметно было, как на прикормку, на прикормочном пятне собралась мелочь, прям плескалась. То есть напылили прикормкой неплохо. Здесь такое место, как бы тихое, течения нету, здесь идет небольшая обратка. Ну вот, собственно, на червя была хорошая поклевочка и попался неплохой подлещик. Вот очередная поклевка и, как видите, снова мелкая плотва. Причем клюет независимо от того, какой болтушке добавлен ароматизатор. Было у меня парочка разных и брало одинаково на любой из запахов. Время уже было где-то в районе 8 часов вечера. Решил докормить, выбросить остальную прикормку, потому что практически прекратились поклевки, даже мелочь перестала клевать. Были еще парочка поклевок на червя, но холостые. То есть, возможно, мелкий подлещик. Ну и снова, дождавшись практически темноты, начал собираться домой. Поклевки прекратились. Особо поймать ничего не удалось. Один подлещик и неплохая плотвичка с ладошку. Все остальное было мелочь. Ну, не очень много, в принципе, было. Штучек, наверное, 5 мелких плотвичек. Ну что ж, друзья, всем пока, до встречи на водоемах.